Ну вот я в комнату занес, уже разогретая, поставил. В принципе, вот комната побольше стала, начало пламя отрываться, но я думаю, все-таки желтое пламя, это, наверное, я бензина чуть-чуть больше налил. Надо будет разводить 100 граммов спирта, скорее всего, где-то на пол-литра, ой, пол-литра спирта на 100 граммов бензина. Вот тогда такое более-менее, как положено, пламя будет. Здесь желтоватая горит, здесь, скорее всего, обогащенная смесь бензином. Поэтому вот она такая ярко-желтая. Ну, в принципе, красиво. Это все еще облагородить. И, в принципе, неплохая идея. Получилось воплощенная в металле и в жидкости. Я думаю, в принципе, зачет. Вот сейчас. Нет, все-таки бензина многовато. Вот видно, он сейчас разгорается, коптит. Сейчас мы попытаемся потушить и перезаправить. Так, сейчас вот добавил спирта. Сейчас посмотрим. В эту же смесь немного спирта добавил. Посмотрим, как она гореть будет. Только это сейчас разгорится, посмотрим. Так, ну вот, разгорается потихоньку. В принципе, ну, желтым пламенем горит, но пока копоти не видно. Значит, в принципе, нормально.